Зло, оно на самом деле его достаточно много она у нас прямо под ногами вот не будем ходить очень далеко вот здесь у нас есть э, знак там стоит э, парковка запрещена то есть стоянка запрещена остановка разрешена стоянка запрещена и здесь припаркованы автомобили только что стоял еще два автомобиля и один умник сказал что он работает на такой работе что он может стоять где угодно да его вот дословные слова я сейчас вызвал сюда наряд гаи перезвонил дежурному, и они сказали, что машина вот-вот приедет. У меня есть предложение узнать, какие такие могут быть правила дорожного движения, которые может не подчиняться какие-то такие вот особенные особые, при этом вот там вот под знаком не стоит никакой специальной таблички, что это запрещено только для, для, для обычных людей, либо разрешено для супер людей. Поэтому вот я предлагаю взять сейчас подождать еще пару минут и посмотреть, как ГАИ реагирует на наш вызов. Это же мужчина выбертает. И давайте доводить машинку. Я сфотографировал те автомобили, которые здесь стояли. Один водитель вышел и сказал, что он работает на такой работе, что ему можно стоять где угодно. Поэтому у нас вот здесь в общественности вопрос к вам. Значит, вот здесь вот стоит знак, который запрещает совершать вот здесь вот стоянку, то есть парковку. Вместе с тем здесь все время регулярно вот здесь вот паркуются автомобили, и милиция как будто бы это не замечает. Почему это случилось не случилось ни сегодня, ни вчера, это случается регулярно и постоянно. И, ну как бы, понимаете, вот это вот зло, оно нас окружает, вот, вот именно вот такая проблема, постоянно. Вопрос в том, что в некоторых местах это создает реальную опасность для пешеходов, велосипедистов, для других автомобилистов. В некоторых местах это создает серьезные неудобства. Ну, как вот, например, там на проспекте мира при повороте на улицу Киевскую, там все время эта полоса занята. Точно так же на проспекте Мира при повороте, например, там на Мстиславскую тоже эта полоса все время занята. Стоят автомобили, и милиция на это никак не реагирует. Ну, я регулярно звоню им, но как бы сильной реакции от этого я не вижу. Вот у меня есть предложение сегодня. Я сейчас фотографировал на мобильный телефон все автомобили, которые здесь стояли. Но больше всего меня возмутил один водитель, который сказал, он работает здесь. И он имеет право здесь останавливаться. Хотя обратите внимание, возле знака здесь вот никакой таблички специальной о том, что там, э, там какому-нибудь такому, -то кроме или транспорта такого-то, кроме да? транспорта такому то здесь нету. Поэтому, поэтому возникает такой вопрос. Не, не они стояли должны.

Вы, вы можете запросто водителя определить по номерам. Рома, зафотографируй номера. Я может, уже все сфотографировал, голову. даже те, которые уехали. Вот вот этот вот товарищ, он вообще сказал, что он имеет право? <говорит> вот, вот этот вот, он вообще сказал, что он имеет право? <говорит> у него такая работа, что он имеет право здесь <говорит> стоять. <говорит> а, <говорит> а я не знаю, какая. Как бы я, понимаете, я не не работник, не понимаете? Я обычный гражданин, как бы не рабочий ну, А он сказал, что у него такая работа. Я пошел посмотрел, таблички никакой нет. Конечно, что при отсутствии таблички это знак должен, да должны посещаться все, в том числе и президент. Вот, вот его автомобиль. Номер СВ 9078А. А да это не тот, на которого ответ на такого поставили? Я не знаю, какая разница на кого. Вот еще один автомобиль. СВ 2323 ВВ. Что будем делать? Ваши, да? Ваши, да? Ваши, да? Что, Ждем водителей, а те, которые уехали, а они уже все что? останутся безнаказанными. А ну, там ну, сидел молодой человек, ну, он как бы увидел ну, ситуацию, посидел, посидел, посидел. Но то, что он парковался дольше, чем на время, которое требуется для высадки посадки пассажиров, для по-русски выгрузки груза и больше, чем 5 минут, это однозначно. Вот. Ну и, и, вот здесь еще вот есть вот такие вот... Вот такие товарищи вообще сказали, что это... им это неинтересно

А цих доказів буде достатньо, що зараз по достати. Ну треба, щоб пояснення було. Від кого? Від свідків. Там же Представьте... ж не видно, хто приштабу. Представьте... Старший держав та інспектор. ВДІ місто Чернігова. Виховець Юрій Володимирович.

на цій оптимістичній ночі закончим трансляцию.